Заходим в салон. Мы в салоне J30 и по правую руку видим полноценный камбузный блок, где раковина с выдвижным краном, которая может быть и рабочей поверхностью. Правее находится одноконфорочная газовая плита, куда можно поставить большую сковороду или кастрюлю. Откидной столик будет служить дополнительной рабочей поверхностью. Отделение для посуды, ложки, вилки и 70-литровый холодильник с верхней загрузкой. По левой стороне находится полноценный ростовой гальюн, где находится также и душ. В гальюн выведено отопление Webasto. Посередине установлен компактный столик, который раскладывается в достаточно большой стол, за которым удобно разместятся 4 человека. Также 2 человека могут разместиться на сиденьях капитана и пассажира, развернув их на 180 градусов. Для выхода на носовую палубу мы просто откидываем ступеньку, нажимаем кнопку передней двери, и мы уже здесь. В носу мощные стильные варные рейлинги, 2 удобных рундука для кранцев и швартовых, крепление для трапа, чтобы спускаться на необорудованный берег, и подготовка для установки якорной лебедки. Крыша лодки полностью силовая, на крыше 2 сдвижных люка от Livmark, антенна радара Garmin, фара GoLight и топовый огонь. Все это расположено на стильной радарной арке, которая откидывается для прохода под мостами или для транспортировки.